Всем привет, меня зовут Оскар и с вами канал IT Verdict, и давненько не было новых видео. Да, я знаю, но причина этому очень важная. Дело в том, что канал готовится к большим обновлениям, связанным как и со съемочным процессом, так и с оформлением и многими другими аспектами. Поэтому, если вы хотите быть в курсе всего этого, подписывайтесь на нашу группу ВКонтакте, где будет основная информация. И да, наконец-то мы перешагнули черту в 10 тысяч подписчиков. Поэтому у меня голос срывается, но это не важно. Спасибо большое всем тем, кто подписался за последнее время. И, конечно же, спасибо Максу, кто этому всему поспособствовал. Спасибо, ребята. Сегодня у нас выпуск с тестами, о которых вы просили в комментариях к видео с прошлыми тестами. И да, сегодняшнее видео, скорее всего, поставит новый рекорд по длительности. Точнее, по его... В общем, короткое видео будет, поэтому готовьтесь, не будет никаких очень подробных графиков, будут реальные значения и реальные тесты. И напомню свой конфиг. Базой служит материнская плата Asus Prime X299A. Процессор i7-7800X, работающий на частоте 4,4 ГГц. 16 ГБ оперативной памяти DDR4 от HyperX. Ну и, конечно, GTX 1080 Ti в референсе. В чем же особенность сегодняшнего теста? Да все просто. Дело в том, что в комментариях к предыдущему видео мне писали о том, что данная видеокарта избыточна для разрешения Full HD, с чем я, естественно, согласен. Однако тестировать мне было не на чем ее. И вот так совпало, что совсем недавно мне пришел новый монитор с разрешением уже Quad HD, то есть 2560 на 1440 точек. Обзор на этот монитор, кстати, уже был на канале. Ну и, естественно, тесты в таком случае сами собой напрашивались. Итак, игры будут все те же, настройки, естественно, максимальные, и давайте посмотрим, на что способна 1080 Ti в Quad HD. Поехали! И начнем, как всегда, с наименее требовательного Overwatch. Все выкручиваем на самый максимум и получаем 130-160 кадров. При этом процессор трудится на 25-35%, а видеокарта, естественно, загружена на полную. Далее Battlefield, и все так же настройки на максимум. Получаем очень солидные 90-120 кадров в секунду. При этом процессор загружен примерно на 50-55%, а видеокарта примерно на 90%. Далее Rainbow Six Siege, и тут при максимальных настройках мы получаем показатели 60-80 кадров в бенчмарке и 70-100 кадров в мультиплеере, что, естественно, не может не радовать. Процессор при этом загружен на 35-55% и видеокарта загружена на полную. Ну и наш неоптимизированный друг PUBG. На максимальных настройках мы получаем 50-70 кадров в секунду. Процессор загружен на 25-35% и видеокарта, естественно, работает на полную. Однако тут нужно сделать небольшую ремарку. Дело в том, что на тестовых серверах уже выкатили новое обновление со значительными изменениями в оптимизации, и там счетчик кадров заметно вырос. К сожалению, не получилось выставить Quad HD разрешение, оно сбрасывалось до Full HD, однако счетчик на максималках показывал в районе 80-100 кадров в секунду. В этом как раз таки и кроется минус тестирования еще не вышедших игр, поскольку после подобных обновлений с подкручиванием оптимизации подобные тесты, естественно, становятся неактуальными. В общем, выводы, я думаю, очевидны. 1080 Ti даже в референсе позволяет играть на максимальных настройках графики в Quad HD разрешении, и при этом счетчик кадров не будет просаживаться ниже 60. Если же вы являетесь счастливым обладателем монитора с герцовкой выше 120, то, соответственно, понизив несколько буквально настроек графики, а в некоторых играх даже не понижая, вы сможете наслаждаться значением FPS выше 120 кадров в секунду. Что ж, на этом все. Надеюсь, этот выпуск был для вас интересным, возможно, полезным. Если это так, подписывайтесь на канал, оценивайте видео, как считаете нужным, и увидимся с вами в следующих выпусках. С вами был канал IT Verdict. Пока! Дорогие друзья, если вы покупаете электронику в китайских магазинах, то очень рекомендую посетить созданный нашим каналом агрегатор товаров. Он располагается на странице ВКонтакте, где вы найдете только лучшие товары от крупнейших китайских торговых сетей. При этом мы избавим вас от многократных повторов одного и того же товара и от недобросовестных продавцов. Из функций вы сможете подписаться на интересующую вас рубрику, оставить заявку на поиск интересного вам товара, а также вы сами сможете найти интересующий вас девайс через поиск по рубрике или в каталоге товаров. Мы будем рады вашей поддержке.